Последнее время все больше вопросов поступает о капитальном ремонте, региональном операторе, специальном счете и о том, что жители города должны делать в преддверии данного нововведения. На очередном заседании Общественной палаты, состоявшемся на этой неделе, поднят вопрос о выполнении жилищного кодекса по формированию в городе фонда капитального ремонта. В заседании приняли участие председатели советов домов и общественных организаций города. Что касается собственников, то в соответствии с законом они обязаны будут платить в фонд с мая месяца, с 1 мая. Что касается нанимателей муниципальных квартир, в этом случае должны пройти еще заключение заседания наших депутатов о принятии решения о повышении квартплаты на 7,3 квадратных метра. Сейчас эта квартплата для нанимателей разная. У кого рубль 91, у кого меньше и так далее. А это будет 7,3 рубля каждый из нанимателей платить эту сумму. Мы давно в коллективах, в общественных организациях обсуждаем вопрос сбора денег на капитальный ремонт многоквартирных домов. Люди готовы платить. Может быть, даже не по 7,30, а может быть и больше. Но люди хотят знать, куда эти деньги будут направляться и как они будут аккумулироваться. Как эти деньги будут использоваться, в каком масштабе. На заседании обсуждены вопросы формирования фонда капитального ремонта и методы его контроля. Формирование фонда включает два способа – формирование средств на специальном счете и перечисление взносов на капитальный ремонт за счет регионального оператора. При первом способе денежные средства аккумулируются на специальном счете одного дома. Второй предполагает большой котел, в котором денежные средства могут расходоваться на проведение капитального ремонта других многоквартирных домов. Сейчас самый актуальный вопрос для города – это формирование фонда капитального строительства. На сегодняшний день у нас жилищный фонд муниципальный составляет 150 тысяч квадратных метров. И если вот этот минимальный размер 7,3 рубля с квадратного метра не взыскивать, то муниципалитет должен перечислять на фонд капитального ремонта ежегодно порядка 10 миллионов рублей. Я обращаюсь ко всем общественным организациям города, ко всем ветеранам, ко всем людям, которые часто выступают на своих собраниях, заседаниях, советов и так далее. Обсудите, поговорите, как лучше сделать, чтобы наши деньги, которые будут собираться, правильно использовались в интересах нашего дома, нашего города, нашей области. Прежде чем принимать решения, на эмоции не надо полагаться. Необходимо здраво взвесить все, что это необходимо. За нас никто платить не будет. Дом, в котором мы живем, мы обязаны также и ремонтировать, и обслуживать, и контролировать. Здесь должно быть сработать самосознание. Если самосознания жильцом не будет, любые эмоции, они неприемлемы, и решений никаких приниматься не будет. В случае, если собственники жилья не определятся с вариантом формирования фонда, денежные средства будут направлены на счет регионального оператора по умолчанию. Вот почему очень важно вникнуть в суть новой системы капитального ремонта многоквартирных домов и осознанно выбрать способ формирования фонда капремонта, чтобы в дальнейшем обезопасить себя от неприятных последствий неоправданного решения.